Разрешите запуск первого рейса самого современного в мире регулярного речного транспорта полностью на электрическом ходу. Максим Анатольевич, в добрый час, в добрый путь. Поздравляю вас с этим событием. Конечно, разрешаю. Вперед. Спасибо, коллега. Поехали. Спасибо. Внимание, электросудно Яуза. На приеме, Яуза. Запуск первого рейса речного транспорта в Москве разрешен. Гудит как настоящий. Настоящая, конечно.